Всем привет! У меня очередной обзор на инструмент от фестула. На этот раз аккумуляторный шуруповерт для гипсокартона. Вот такой чемоданчик идет. У кого есть, знает. Вот так он выглядит. Здесь кнопка мануал или ауто. Здесь назад, вперед. Здесь уровень аккумулятора. Давайте так. Такой бит идет в комплект. Такой магазин идет. Здесь регулируется глубина самореза. Вот здесь магазин. Так, у кого есть, пишите в комменты, как они работают, как служат, хорошо, нехорошо. Спасибо. Лайк. Чао.